Всем привет! Сейчас я вам расскажу, что делать, если ваша газовая колонка начала свистеть, дребезжать, вибрировать и издавать неприятные звуки. Смотрите. Так, если открываем немного, то идет вот такой звук. Гул, дребезжание. Вот такой вот звук появляется у нас в колонке. Если у вас кран немного вот так, если подкапывает кран, то неисправность может заключаться именно в вашем кране. Вам необходимо поменять кран-буксу. То есть вот такую кран-буксу я купил. Сейчас будем пробовать менять. Посмотрим, поможет ли это. Первым делом нам необходимо перекрыть воду. Этот кран, получается, совсем уже болтается. Сейчас я вам покажу вот поближе. Он настолько износился, что уже болтается. Так, этот вот держится вроде бы крепко. Да, видно, что она уже износилась и уже непригодна. То есть вот из-за нее, из-за вот этой кран-буксы старой, могло происходить дребезжание в колонке. Ну, это мы сейчас с вами проверим, когда поменяем и попробуем. Купил я вот такой вот гибкий. Для кухни в самый раз. Включаем горячую воду. Потихонечку. Так, мы видим, свист пропал. Холодную. Все, вода течет, колонка не дребезжит. Также бывает, колонка может свистеть при износе штока смесителя, при переключении на душ. Или также вот при неисправных кран-буксах. Если у вас подкапывает, подтекает вода, значит причина в этом. Друзья, дребезжание и гул в колонке пропал. Надеюсь, это видео будет вам очень полезным. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пока!